Всем привет! Очередной урок по швейным машинам семейства Чайка. Этот урок я уже рассказываю для тех, кто недавно нашел меня на просторах Ютуба, кто там один-два раза посмотрел, еще не ознакомились со структурой моего канала, но уже задают вопрос. Только первый же урок увидели мой какой-то там, неважно какой-то, 20-й, 19-й, 134-й, и сразу начинают задавать вопросы. Ну, с одной стороны, да, я могу отвечать на эти вопросы, но с другой стороны, я даже и пишу ответ. У меня все есть. У меня на этом канале есть все. Ну все, просто все по чайкам. Что бы у вас с машиной не случилось, какая бы ерунда не случилась, какая бы мелочь не случилась, у меня все это есть, но искать же надо. И потом, я ж не буду искать для вас все это, понимаете? Когда мне задают вопросы, да, я могу ответить оперативно, написать там 2-3 предложения оперативно. Вот. И на это у меня уходит часа полтора в день. Как минимум 1,5 часа, а может и 2 часа уйти. Представляете? А если бы у меня начинают спрашивать, а какой там номер урока, а что мне вот, а вот это вот как бы, а где там покрутить? Если бы я еще для каждого из вас, вопрошающего, начал копаться в уроках своих, искать, смотреть, нашел урок номер, показал вам, 5-6 часов на это уходит у меня. Зачем мне это? Ну, подумайте сами. Я вам даю бесплатные уроки. Абсолютно бесплатные, абсолютно доступные. Все полностью указано подробнейшим образом всего. Но зачем мне еще искать 5-6 часов в день? Просто так, тратить вот на то, чтобы вам кому-то что-то найти. Ну, пожалуйста, ищите сами. Это же вам надо, а не мне. Зачем я буду личное время свое терять, половину дня своего, для того, чтобы вам что-то там найти? Вы же имеете в виду, вы не один человек, который такой вопрос задает. Как минимум 20-30 вопросов каждый день. Каждый день. Если я так всем буду отвечать, так я тогда вообще и жить не смогу. Просто нет жизни. Утром встал, покушал, поотвечал на вопросы, поужинал и лег спать. Поэтому давайте, пожалуйста, относитесь к моему каналу с пониманием. Вот. Так вот, значит, сегодня я хочу еще раз рассказать о том, почему машина у меня не стучит. Потому что мне вот задают такие вопросы. Недавно такое, за неделю до Нового года был такой вопрос. Где вы берете такие машины? Все ваши машины при шитье не стучат, а шелестят. А посмотришь ролик других механиков, когда они демонстрируют работу чаек, то они стучат у них как отбойный молоток. Здесь какой-то есть секрет? Девочки, нет здесь никакого секрета. Еще несколько лет назад я все подробнейшим образом рассказал, что делать, чтобы машина не стучала. Устранять люфты надо, и все. И она не будет стучать. А я, например, когда такую машину получаю, кстати, мне задают вопрос, где вы берете такие машины тихие, которые так тихо работают? Девочки, все мои машины это, так, Чайка 2, Чайка 3, Чайка 132, Чайка 134, Подоль 142, Чайка 142М, 6 машин. И не считая еще несколько машин простых, ПМЗ-1, ПМЗ-2М. Они ко мне попались в страшном состоянии. Мне их просто отдали на запчасти, на разборку. Потому что другие механики сдались, сказали, машины негодные, они не подлежат ремонту, они бракованные, и забирайте себе на запчасти. Вот. Все машины у меня гремели, стучали, лязгали, перекошенные были, скрипели. Но я каждую машину привел в порядок. Я же не буду вам демонстрировать работу машины, которая гремит и стучит. Но это же ненормально, так же быть не должно. Поэтому я все машины привожу в идеальное состояние. И только после этого вам демонстрирую, показываю, на что способна конкретная вот такая вот чайка. Вот, например, машина у меня Чайка 142М. Тоже досталась несколько лет назад в плачевном состоянии. На эту машину было страшно смотреть. Она не хотела шить вообще. Гремела, стучала, нитка рвалась сразу же при первых 2 уколах. Ну вот она как шьет. Пожалуйста. Сейчас я вам покажу. И, кстати, и моторы, то же самое, моторы мне отдают. У меня штук 6 моторов разных, они мне отдают, просто которые брошенные, они не крутились, они не вращались, они были заклиненные. Я все привел в порядок. Вот, смотрите, вот начинаю шитье. Вот я нажимаю на педаль. Она сразу пошла. Нет такого, что она завывает, гудит, надо толкнуть колесо рукой, тогда пойдет. Да нет такого, и быть не может.
Нормальная машина идет легко, сразу. Вот, пожалуйста. А то иногда мне пишут: ой, что мне делать? Я никак не могу начать шить. У меня, нажимаю, мотор гудит. Я нажимаю все больше. Толкаю колесо рукой. Тогда она пошла. Девочки, я в следующий раз расскажу. В следующем ролике расскажу, что делать надо, чтобы мотор не гудел. И чтобы она легенько сразу сходу шла, без всякого подталкивания. Вот же как у меня. Смотрите. Вот я подложил ушко вверху. Это мой самый первый урок. У меня уже почти 1 миллион просмотров. Первый урок номер 1 у меня. Почти 1 миллион просмотров. Это самый ценный, самый важный, самый популярный урок на всем моем канале. Урок номер 1. Вот, ушко вверх выставили. Нитки назад заправили. Вот я подложил ткань, прижал лапкой ее. И машина сразу готова к работе. Смотрите. Машина не стучит, машина работает мягко, ничего не гудит, колесо пошло сразу. Вы еще подумаете, что тряпочку тонкую положил, поэтому она это легко берет. Пожалуйста. Вот я уже на этом куске показывал. Это кусок, вон какой толщины. Как это называется? Драп, да. Или сукно. Это толстый кусок сукна. Вот, я уже на нем гонял разные строчки. Ну вот смотрите, подкладываю я сукно. Только что была вот эта тряпочка тоненькая, да? Подкладываю сукно. Ушко вверху, не забывайте. Не забывайте, это закон для любой машины. Ушко вверху при начале шитья. То, подложили ткань, лапкой прижал. Прижал лапкой сначала. Не прокалываю иголку, а потом лапку пускаю. Я сначала лапкой прижал ее. Это так машине надо. Это не мне так надо. Так надо машине. А то, что в инструкции пишут, сначала надо проколоть иголкой, потом лапку пустить. Я не знаю, кто там писал, какие там фантазеры все это писали. А я исхожу, я профессиональный механик, я знаю процесс образования стежка. Досконально знаю. Полностью все 360 градусов работы челночного устройства. Поэтому машине надо, не мне. Не мне, не хозяйке машины, не портной. Машине надо, чтобы при подкладывании ткани я просто прижал сначала ее лапкой. И все. А потом она пошла сама. Смотрите. Вот. Я нажимаю на педаль тихонько. Она сразу пошла. Ничего не гудит, ничего не заедает, ничего толкать не надо. Ничего не гремит. Все тихонько работает. Вот так. Сейчас я вам для тех, кто меня впервые сегодня видит, этот урок, или там посмотрел первые 2-3 урока мои, я объясняю, что делать, чтобы машина не стучала. Быстренько, экспромтом, экспрессом пробегусь по машине и расскажу вам, что надо делать, чтобы она не стучала. Вот. Так, при зигзаге на этой машине, кстати, не забудьте, у меня все это есть, подробнейшим образом у меня все это есть. То ли год, то ли 2 года назад я все это рассказал, у меня все подписано, все уроки подписаны. Вы просто не ленитесь, полистайте мои титульные листы, посмотрите название, что я тут делаю, тема. И вы будете искать себе то, что вам хочется, и то, что вам сейчас надо. Итак, при зигзаге машина начинает стучать. При прямой точке шила нормально, при зигзаге начинает стучать. Тух-тух-тух-тух-тух стучит. Показываю, что делать надо, если она так стучит. Я сегодня быстренько экспресс-анализ сделаю этого стука. И все. И дальше смотрите сами. Остальные уроки мои читайте сами. Так, снимаем верхнюю крышку. Вот перед вами вал. Вот перед вами верхний вал. Если у этого вала такая качка, каких-нибудь полмиллиметра качается, то когда собачки, программные собачки, прыгают по диску туда-сюда, вал начинает бегать туда-сюда, и вот на эти каких-нибудь полмиллиметра он стучит. Поэтому, чтобы он не стучал, открутите вот этот винтик. Вот смотрите, здесь левая втулка, здесь правая втулка. Правую она намертво сидит, то есть она плотно зафиксирована. Левую втулочку можно подвинуть. Вот винтик. Приоткрутите винтик, потом возьмите, ударьте по втулочке, поставьте какую-нибудь выколотку. Толстый стержень какой-нибудь поставьте, что ли, вот в край втулочки. Слегка ударьте по ней. Если вы лишнее ударили, машина пошла туго, значит в это время надо просто взять, повернуть машину боком и ударить по этому вот эксцентрику. Кривошипу, в обратную сторону, слегка. Только смотрите, не повредите кривошипно-шатунный механизм. Шатуны не повредите. Поставьте выкладку на этот вот кривошип
и слегка назад ударьте молоточком. Таким образом вы добьетесь минимальной шаткости, минимального люфта вот этого вала. После чего зажимается винт и все. И при зигзаге она стучаться у вас никогда не будет больше. Так, все, дальше. Так, что будем дальше делать? Я тут на бумажке написал. Так, зубчатая рейка может быть не отцентрована. Вот, зубчатая рейка, которая ходит внутри, в пазах игольной пластинки, она может быть не отцентрована, она может быть боком стоять так или так. Или она упирается в переднюю часть игольной пластинки, или в заднюю. У меня все это есть. Я не буду объяснять ничего. Просто сейчас говорю, отцентруйте зубчатую рейку. Зажмите эти два винтика, все, тема закрыта. Далее, что может быть? Так, положили машину боком. Что может быть? А, вот еще что. Значит, вот этот вот еще может стучать. Вот шатун. Вот этот шатун. Он может большой стук давать. Это, если вы не заметили, не обратили внимания, то он будет стучать. Почему? Потому что вы перекосили его. Вот так. Он же должен свисать с коленвала, с этого, перпендикулярно, ровно вниз. И там внизу, на хомутик, это все должно быть зажато. Если каким-то образом вот перекошенный, вот так вот на пару градусов в бок сюда или сюда стоит, все. Он будет греметь. При вращении машины вот это вот, вот этот вот верхняя часть шатуна будет греметь, стучать, и вы не понимаете, где стучит, что чутит. Неприятно, конечно, но в конце концов отпустите внизу этот конический винтик, сделайте так, чтобы он висел свободно, перпендикулярно, это шатун, а потом подведите к нижней части головки этой вот, подведите хомутик на валу и аккуратненько зажмите конический винт. Конический винт тоже, если будет большой люфт, стучать будет. Надо подкрутить его и контрагать гаечкой так, чтобы там минимальный зазорчик, какая-нибудь 1/10 или 0,05 мм зазорчик был. И все будет тихо работать. У меня все это рассказано уже давным-давно. Поднимайте мои старые уроки и просматривайте. А сейчас я просто для новеньких, чтобы они вошли в колею, все это рассказываю. Далее. Еще какой стук может быть? Если вы шестеренки разбирали сами, крутили эти шестеренки, вот эти вот, между собой, и у вас большой люфт между ними, так это же легко исправить. Вот, на этой вот шестеренке два винта есть. Какой винт крутить первым, которым второй крутить, все у меня объяснено. Не буду ничего говорить. У меня все это есть. Все. Подробнейшим образом. Все полностью. Все есть. Только разжевать и проглотить вам осталось. Я вам помогать глотать не буду. У меня все уже записано. Далее. Еще что может быть, какой стук? Секторная шестеренка. Каким-то образом разболтался штифт. Вот тут штифт такой. Конический штифт здесь стоит. И эта шестерня побалтывается, пошатывается на валу. Значит, надо или подбить надо поплотнее, она коническая. Не забудьте, она подбить надо, а с обратной стороны можно слегка расклепать кончик, и будет хорошо. Если это не помогает, надо менять штифт. Надо другой, или готовить самим его конический, или найти где-то. И плотненько забить, и тогда никакого стука не будет. Что еще может быть? Еще, может быть, когда разбирали, кто-то вас, домашние умельцы, разбирали, вот это блок снимали, или вытягивали эту самую шестеренку, вытягивали, вот, а потом, когда поставили, неправильно зубья у вас стали совпадать. И в итоге верхняя часть вот этой вот шестеренки стучит, упирается вот сюда, вот этот край. У меня тоже урок про это есть, тоже есть, рассказываю. Значит, обыкновенная женщина, которая шьет на машине, она не будет разбирать, не будет ловить опять правильное соотношение зубьев. Проще надфилем, обычным надфилем, это чугун, обычным надфилем проще вот здесь вот полмиллиметра спилить, вот это, чтобы этот край шестеренки не доставал до корпуса этого гнезда. И все, стук прекратится, стука не будет. Вот. Так, что там еще вам сказать? Так, я тут записал. Еще. Значит, вот вал. Нижний вал, вот нижний вал. Он также может разболтаться и на своем месте вот так вот ходит туда-сюда. С двух сторон стоят вот такие упоры. Конические упоры такие вот.
и законтренные гайкой. Ну, подгоните их ровненько, чтобы это самое, или один, или второй. Я опять же рассказываю, как правильно это делать, а потом этой гаечкой законтрили всю конструкцию, и вал хорошо колеблется и не болтается. Вот. Еще. Самое главное, самое часто употребляемое, самое. Часто мне звонят: ой, что мне делать? Машина внезапно начала сильно стучать. Я говорю: почистите гнездо челнока. Она мне вот пишет: а там ничего нету. Она еще не посмотрела, а уже говорит: а там ничего нету. А я показываю тогда: знаете что, возьмите тонкую отвертку, проведите вот по этой канавке, вот, где, в которой двигается челнок. И начнет от отвертки подниматься черные куски твердого мусора. Удалите тщательно, накапайте туда масло, закройте, и машина сразу тихо пойдет. А то посмотрели глазом, а я титочкой, говорит, тоже мне пишет, а я титочкой почистил, там ничего нет. Опять я беру телефон в руки, опять начинаю пальцами тыкать по клавиатуре. Блин, честное слово, надоело. Такая невнимательность, дикая невнимательность. Никто не хочет меня слушать. Я так подробно, так досконально все рассказываю, но никто не хочет слушать меня почему-то. Как они слушают? Вот и объясняю поэтому. Титочка здесь никакая не поможет. Там мусор утрамбовался и лежит тонким колечком. Сам по себе он очень твердый. Только с помощью отвертки можно проехаться отверткой по этой канавке, и полезут черные твердые куски мусора. Когда вы это все удалили, накапали масло, и машина беззвучно побежала к вашей радости. Вот что я сегодня хотел сказать. Вот основные места, от чего стучит машина. Если вы это все устраните, вы будете просто довольны, вы будете счастливы. Машина тихонько стала шуршать. Вот так, как моя. Вот как я вам показал вначале, она будет точно так же шуршать. И нету здесь никакого секрета, нет никакой фантастики, никакой магии нет. Просто надо ручки применить. И все. И слушать меня внимательно. Я настолько подробно все рассказываю, и неоднократно говорю одно и то же, что мой канал — это ваша энциклопедия, домашняя энциклопедия. Потому что я рассказываю все. Вам только надо не лениться, а начать изучать с первого канала, от первого урока и дальше до конца. Не хотите, ну так это ваше право. Вас никто не заставляет. Так, в следующем уроке буду рассказывать, почему при начале шитья гудит мотор. Почему надо подталкивать колесо, чтобы машина тронулась с места. Это тоже неправильно, это ненормально, это плохо. Вот это плохо, это плохой признак, что мотор гудит, и надо подталкивать мотор, чтобы он пошел дальше. Этого быть не должно. Это легко исправляется. Я об этом расскажу вам в следующий раз. И будет ваша машина шить так, любая из моих. Тихонько, тихо, легенько, никаких не надо будет подталкивать, никаких толканий не надо. Вы только на педаль натупили, она тихонько пошла, и пошла чуха, чух, и пошла. Это в следующий раз я расскажу. Все, на сегодня все. Всего доброго, пока.